Кто смелее, сделай шаг вперед. Поединок. 1 на 1, по правилам и не жульничать. Коротышка? Да, ты с разинутым ртом, мужичок с ноготок. Выходи. Да. Я таких обманщиков прям презирал всегда. Уйди. Очкарик, ты крутой, да? Выходи. Я не тебя вызывал, я звал вон того парнишку. Парень, выходи, ты меня раздражаешь, выходи. Ладно. Тут и выбора-то нет. Одни слабаки никудышные. Поединок отменяется.